Струн, провода, ток по рукам, телефон во все голоса говорит пока. Пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчут: подожди до утра. До утра. Но странный стук зовет в дорогу. Может, сердце, а может, стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: верь.